Здравствуйте! Посмотрите, какие симпатичные плакатики у нас на дорогах с хорошими посылами в тему леса. Ліс – це мудрість поколінь. И красивенькая сова. Дизайн хороший. И все это очень интересно. Радует глаз. На все остальные вопросы дальше, которые могут возникнуть, не отвечаю. Результат мне нравится. С обратной стороны этот плакат выглядит вот так. Чудесная картинка. Любить рідний ліс. Там есть еще плакаты. Я их тоже когда-нибудь сниму. А дорога нас привела в грибной лес. У меня сегодня выходной от черники. Да, ще дозбируємо чорниці. А грибная душа так соскучилась за грибами. Посмотрим, что здесь есть из ничего. Почему так? У нас сушь невероятная. 3 недели не было дождей, жарило плюс 35, потом пошел тихий, спокойный ночной дождик, к удивлению. И опять неделя без дождей. Хоть температура спала немножко, до 25-27. Пишут, в этом году грех жаловаться на засуху. Но у нас, как видите, отдельная республика. Всех топит, а нас сушит. Мы молчим, потому что катаклизмы тоже не нужны. Вот, кроме меня здесь ходят тоже такие интересные в жару за грибами. Ну, хоть грибника вижу впервые в этом лесу. Добрий день, знайшли щось? Добрий день. Кажу, Знайшли вже. я тільки ось приїхала і стала. Це другий раз приїхав. Другий раз? Ну, Це як за сьогодні я другий раз? ну а як же? Що ви фотографуєте? Не можна? Мене? Да. А куди мене вже старого типу було фотографувати? Знайшли щось, можна подивитися. Це об'їздив, нема далі нічого. А, це ми з вами з прошлого року. Як це я сьогодні другий раз? Я сьогодні перший раз. Ага. Може, це хтось був? Накажете мені. Я знаю, що ви ще серед ночі тут були. А, ну так. Да. А у вас закрито. А... Ну, нема там нічого. Нічого немає? Сумки одні і все. Таке. Нема. Я якось приїжджала, то набрала трошки, ну то як набрала? Штук 20 сироїжок зелених. О. А Це тиждень назад я приїжджала. Лисички отакі і ті посохли. Ну, Так що нема. і сироїжок теж нема. Нема чого ходити. Ну, Я вже тут додому їду. Я прийшов туди, там, що де канал йде, аж туди тако. ага. Там я все время то чи краснючка знайду, чи щось. А це нема ніде нічого. І їздив аж туди до Подбу. Теж нема, то думаю, це заїду сюди, проїду ще. Зрозуміло. Нема дощів, немає грибів. Треба дощі, аж тоді щось буде. Да. А дощі поки що навіть не намічаються. Це ж ви Васильова жінка? Да, да. Ось таке. Так що нема чого тут робити. Ходи. Понятно. В каждых отрицательных моментах есть свой позитив. Зато люди спокойно уберут хлеб, зерновые, начинают спеть помидоры,
Я их никогда не обрабатываю химией, у меня почему-то рука не поднимается. И иногда об этом очень жалею и даю себе слово на следующий год обязательно обработать, но картина повторяется. А когда вот такое жаркое, засушливое лето, с помидорами все хорошо и отлично. И экологично. И для грибов такая погода тоже хорошая. Они сейчас получают огромный стресс от жары и засухи. И если к осени пойдут обильные дожди, они повысыпают. Листья желтеют, этому сильно сушь способствует. И покраснела рябина. Для меня эти красные ягоды – четкий сигнал осени. Но мы еще и летом не насладились. Еще осень пускай немного погодит. Поспела костяника. Кисленькая, вкусная, полезная ягода. Ее здесь совсем немного. Какая красивая. Отблескивает таким, как красным перламутром. Соберем на компот. Смотрю, какой шикарный урожай ежевики засох. Но подошла ближе, она вроде бы как еще живая. Если пойдут дожди, и с нее еще получится толк. Когда-то мы брали ежевику ведрами, вкусную, ароматную. Но с изменениями климата она стала сохнуть, и былых урожаев нет сейчас и в помине. А уже приготовилась, что у меня сегодня будут одни только ягоды. И посмотрите, какое чудо! Сыроежка зеленоватая, смелая. Ей все нипочем. Вылезла, вышла на белый свет. Молодая, шаровидной шляпочкой. На этом этапе их нужно вырывать с корнем, потому что цветом похожи на бледную поганку. Вырвали и посмотрели, что это не мухомор, а сыроежка. Без вольвы, без кольца на ножке. Ну, немножко с дырочками, которые можно вырезать. Отлично. Получается, в этом году у нас большой урожай красной рябины. Сколько иду по лесу, ее очень много, и кустов здесь много, и ягод. Такой урожай бывает
красной рябины где-то раз на 5-7 лет. Надо подумать, что-то с нее сделать, когда поспеет. То ли варенье, то ли пюре, цукаты. Раз упали такие лесные подарки, нельзя их не оприходовать. Ирга уже готовый сухофрукт. Я попробовала, вкусно, и даже соберу немного на зимние компоты. Поразительно. Шишки на дубе. Я знаю, на дубе должны быть желуди, кислицы, а это что такое? Мохнатое, усатое, чешуйчатое. Впервые такое вижу. Может, кто-то знает? Сообщите. Еще есть малина в лесу. Крупная какая. Вот, как садовая. Только ее здесь совсем немного. А вообще я сюда залезла сорвать пару кистей черной бузины. Но она еще совсем не спелая, зеленая. Ну вот, сегодня как-то так. Погуляла, отвела душу, разобралась в обстановке. До новых встреч!